рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения, милый деда! С днем рождения тебя! А теперь, дедушка, задуй свечи. Каково это, когда тебе 105 лет? А, отец, пристрелите меня! Загадай желание. Я хочу сдохнуть! Ведешь себя как глупый ребенок. Я не глупый! Убейте меня! Я бы сам на себя руки наложил, но я слишком стар. Кайл, детка, что ты смотришь? Эй, Филипп, хочешь цветочек? Конечно, хочу. Понюхай, как пахнет. Что это такое? Какой ужас! Это же Терренс и Филипп. Получай, козел вонючий. Что он сказал? Ты полная задница. Что? Ты больше не будешь смотреть эту программу. Это низкопробный туалетный юмор. Эрик, милый, мне позвонила мама твоего друга Кайла. Она сказала, что эта программа отвратительна и научит тебя плохим словам. Эй, мать, блин, уже за бред. Кайловская мамаша, еврейка-маразматичка. Хорошо, милый. Ты чё, Пух? За что? За твою тупую мамашу. Из-за нее вчера пропустил Терренса и Филиппа. Да, с какой радости твоя мать обзвонила вчера вечером всех наших матерей. Я ее не заставлял, она сама решила позвонить. Какого черта, а? Блин, вот эти мы регулярно. Раз в месяц у кайловской мамаши зуд в одном месте, она начинает истерить, и каждый раз я попадаю под раздачу. Сама я узнала об этом чудовищном, отвратительном шоу лишь недавно. Я хочу продемонстрировать вам его отрывок, чтобы вы поняли, о чем речь. Филипп, приколись. А чё? Предполагается, что это смешно. Да, он пернул ему прямо на голову. Так пусть это сделает кто-нибудь из твоих друзей. Ты можешь меня убить? Я никого убить не могу, пока меня не выведут из себя. Очень хорошо. Тогда слушай, свиная морда. Только что сюда заходила твоя мать, и я вставил ей по самые гланды. Что? Что слышал? Дедушка, А хватит. потом я выкопал скелет твоей прабабки и ей тоже вставил. У твоей прабабки отличная задница, кстати. Сволочь! Да, я ей вставил. Скотина, я тебя прикончу! Вот так, молодец, толстяк. Иисус? Да, сын мой. Иисус, а можно ли кого-нибудь убить, если он сам тебя об этом просит, потому что ему очень больно? Ну, например, помочь самоубийце. Это можно? Сын мой. Да. Это скользкая тема, и я не собираюсь ее обсуждать. Следующий звоночек? Чёртова скотина! Я все слышал. Да что на них нашло? Эй, Билли, подержи эту веревочку для дедушки. Ладно, дед, ладно. Только телек не загораживай. Эй, Филипп, приколись, я обожрался фасоли. Меня пучит. Только на меня не свисти, Терренс. Он сейчас ему снова на голову упернет. Эй, Кенни, ты все пропустишь. Господи, боже мой, ты что делаешь, идиот? Мы не смотрели Терренса и Филиппа, честно, это Картман смотрел. Да нет, что ты делаешь с нашим дедушкой? Затяни потуже, Билли. 4 третьеклассника из Саут-Парка, штат Колорадо, пытались жестоко убить невинного старичка. Мальчики, что привело вас к краю бездны? Что превратило вас в малолетних кровожадных ублюдков? Да мы не знали, что делаем, мы просто сидели себе и смотрели Терренса и Филиппа и... А, Терренс и Филипп, так вот кого надо винить. Нью-Йорк, мы идем! Мы хотим донести наше мнение до руководства. Мы требуем лучшего телевидения для наших детей. Мистер Гаррисон, кажется, вы меня тоже заразили кишечным гриппом. Нет, нет, это все Кенни виноват, маленький вонючка. Госпожа мэр, с облегчением вас. Так хорошо иногда отложить. Дедушка, ты готов? Кончай уже скорее. Так, это, продолжайте. Так, еще немного. Прощай, дедушка, было приятно с тобой пообщаться. Да режь чертову веревку, сволочь! Ух ты, что это? Охренеть, похоже на смерть. Дамы и господа, меня зовут Джон Уорсок. Я подготовил для вас заявление от имени нашей телекомпании. Идите на... Спасибо, дамы и господа. Если у вас остались какие-то вопросы, направляйте их в адрес вон той кирпичной стены. Вам это так с рук не сойдет.
наконец-то приперлась, скотина ленивая, с***на дочь. Давай, уже двинули отсюда. Эй, какого черта? Терренс, а какого цвета ветер? Не знаю, может, сам проверишь. Да ты пукнул. Филипп, а ты знаешь, как пахнет мой космический костюм? Не знаю, скажи скорее. Он пахнет, как вонючие газы. Он к нам идет. Почему смерть гонится за нами? Убегаем, шевели ногами! Бегите, бегите, бегите! Что нам делать? А ну вернись, тварь костлявая! Не позволяйте ей до вас дотронуться! Если тронет, ты сдохнешь! Я здесь, совсем что ли зенки пропила? И смотрите. Да-да, именно так. Кэрол, кажется, это твой сын. Спасибо. Что такое, Стэнли? Ты что-нибудь разбил? Мам, к нам пришла смерть, она пытается забрать нас с собой. Стэнли, милый, не отвлекай маму. Я занята очень-очень важными делами, чтобы тебе лучше жилось. Нет, мам, Милый, послушай. поговори с папой. Ты прикрутил отопление? Пап, тут смерть пришла. Главное, чтобы температура была не выше 20 градусов. И присматривай за дедушкой. Не. Слышь, Филипп, чья Терренс? У меня в заднице не торчит монетка. Не знаю, сейчас посмотрю. Эй, Филипп, не смотри, а то плохо будет. Мы прерываем эту программу громкими, незапланированными помехами. Господи, они убили Кенни! Сволочи! Наверное, смерть с самого начала пришла именно за Кенни. Дура, ты должна была меня убить. Минуточку, минуточку. Дамы и господа, ваша фашистская стратегия надавить на нас своими вонючими испражнениями сработала. Сегодня мы официально снимаем шоу Терренса и Филиппа с эфира и ставим на его место повтор сериала «Девушка-шериф» Сьюзан Саммерс в главной роли. А теперь валите отсюда и дерьмо свое не забудьте. Теперь мы можем вернуться к нормальной жизни. Вот они. Сынок, мы добились своего. Мы боролись за ваше благополучие, и мы победили. Что ты хочешь сказать? Мы заставили снять с эфира шоу Терренса и Филиппа. Ах ты сволочи, мать твоя соска! Зато посмотрите, что они поставили в эфир. И снова в эфире «Девушка-шериф». Нет! Господи, за что? Так это ты стоял за всеми этими махинациями? А ты та тупая шлюха, которая все это закрутила? Что он сказал? Да пошел ты, козел вонючий! Что? Внимание, мы возвращаемся в Нью-Йорк!